enjoying the music without crashing your car. Ника, ну где тебя носит? Мы же договорились. Идем, выпьем. Ладно, старик, выпьем. Захвачу тебя через час. Братишка, отличные новости. До встречи.
братишка, как я тебе рад. Поедем уже. Как ты, братишка? Хорошо. Ну, отлично. Слушай, Нико, я получил электронное письмо от твоей матери. Здорово. Она пишет тебе на почту. И что? Знаешь, я тут подумал, она там совсем одна, страшно за нее. Может перевести ее сюда, к нам? Чтобы и она научилась водить машину и нанялась на работу к гангстерам. Слушай, ведь мы и живьем этим занимаемся. Скажи, какое место должно занять в этой... А, так вот где мы перекусим, братишка. Что ж, давай. Я наелся, братишка. Вкусная была жрачка. Слушай, ведь мы и живьем этим занимаемся. Скажи, какое место должно занять в этой жизни твоя тетка? Да я просто предложил. Я думал, может ей понравится в Америке. Да, особенно торговцы крэком. Ты что, не помнишь, как она не могла вернуться на нашу ферму из-за всех этих торговцев героином, коксом и оружием? Еще бы ей здесь не понравилось. Знаешь, я люблю твою мать, но одного никак не могу понять. Это ее единственный, но досадный недостаток. Какой? Как она ухитрилась вырастить сына таким говнюком? Очень смешно. Знаю, меня тоже прикалывает. А, товарищ, раз мы уже здесь, выпьем за покойного Влада. Мне нравится здешняя атмосфера, а без Влада особенно. Я напился, я не сяду за руль. Я не пьян, выпил море, а все равно как стеклышко. Ясное дело. Я... Старик, прикольное какое все. Похоже, мне что-то подмешали. Что? Что-то подмешали? Ну, выпивку подсыпали. Так всякие поканцы делают с женщинами, чтобы потом попользоваться. И где этот прекрасный моряк, который якобы желает воспользоваться вами, прелестница? Во-первых, в гребаном торговом флоте я не служил. Во-вторых, братец и друг, пошел ты к ядрене фени. А в-третьих, всякую хрень выпивку подсыпают тому, у кого хотят вырезать почку или печенку. Ну и кому они нужны, твоя печенка и почка? Да они уже насквозь проспиртовались. Твою мать, я ж самец, я на вершине дерева. Как фея. Да не того дерева, древо жизни. А, вот ты о чем. Хорош нести всякую хрень. Chill, man! Stop!
Okay, Shark. Nico, it's the pigs! Мне понравилось, Нико. Надо будет еще как-нибудь выбраться.